Приветствую всех подписчиков и зрителей моего канала. Сегодня 23 февраля. У нас великолепный день, легкий морозец. Я решил не тратить времени, а выйти на озеро. Просто грех терять такой день. Сейчас половлю живца и проверю свои жерлицы. У нас активный достаточно налим. Посмотрим, ребят, проверим. Я уже поймал несколько окушков, ну и одну плотичку на жерлице. Продолжаю лов. Заготовил еще несколько жерлиц. Я покажу вам каких, поскольку катушечных у меня нету. Оснастил это дело все на рогатке. Попробую поставить, посмотрю, что получится из этого. Ребятки, вот идут тычочки, такие нежные тычки. Но это какая-то мелкая рыбка. Мне она и нужна. Основная задача наживить жерлицы. Очередного небольшого окунька. Вполне, кстати, неплохой. Для жерлицы великоват. Ну пусть будет в копилке. Ребят, пойдемте посмотрим, сделали нам подарок озера на 23 февраля. Проверим наши жерлицы. Ребят, красота опять неописуемая. Такое вот солнце, оно уже чуть-чуть пригревает. Смотрите, какое небо. Белый-белый снег. Очень и очень красиво. Я один на озере. На озере никого. Мужики, наверное, уже празднуют, а я ловлю рыбу. Среди вот этой всей красоты. Ребятки, первая жерлица не дала мне результата, на второй что-то есть. Там подтягивает, поддавливает, смотрите. Хотя леска не вымотана, вот она пошла. Смотрите. Ну что, будем смотреть, что там. Такие вот дела. Будем смотреть, что там. Я не взял крючок, к сожалению. Вот поддавливает. Ну что, погнали потихоньку. Ну и хорошо поддавливает, я вам скажу. Даже очень хорошо поддавливает. Ну вот, Налимыч, вот он, красавчик. Вот он, красавчик, вот он, родимый. Не очень большой, но вполне себе зачетный товарищ. Ребятки, еще одна жерлица, посмотрите. Опять сработки нет, но поскольку все запорошено снегом, не факт, что там ничего не клюнуло. Сейчас мы это с вами проверим. Вот видите, все запорошено снегом. Если что, посмотрим. Отрываем нашу жерлицу. Так, ребятки, здесь у нас пусто. Ребятки, подхожу к очередной жерлице. Смотрите, сработки нет. Леска вымотана вся. Вот она. Так, внимание.
Корочка льда. Все покрылось корочкой льда. Мне самому интересно и волнительно. Леска вымотана вся. Или там что-то есть, или там что-то было. Ребятки, будем смотреть. Аккуратненько достаем нашу жерлицу. Хоп, ребят, ну, к сожалению, там ничего. Видимо, сход. Ребята, сегодня 23 февраля. Я похожаю свои жерлицы. И там кто-то есть. Смотрите, как тяжело идет леска. Опа, ничего себе, ребят. Как сопротивляется зверюга. Опа, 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 вот он, вот он, вот он. Смотрите, ребят, какая красота. Ха-ха. Очередной налим для сковородки. Это очень вкусная рыба, друзья. Просто очень. Недавно я его жарил. Ничего вкуснее налима, сделанного с мукой на сковородочке с растительным маслом. Ну и можно приправить его чуть-чуть лучком. Просто нет. Объедение, это пальчики оближешь. Что ж, друзья, на этой точке, на этой луде жерлицы проверены. Живец подловлен. Давайте переместимся на другую луду, чуть поглубже. Сейчас заведу свою технику замечательную. Свою Ксюшу, мотособачку КС Мото. И пойдем дальше. Ребят, ну как я вам говорил, у меня закончились жерлицы, поэтому я сделал импровизированную вот такую вот рогатку. Намотано тут все 8-очкой. Сейчас попробуем ее установить. Проверим, работает ли дедовская снасть зимой. Ну вот так вот это все выглядит. Смотрите, здесь у меня расщелина сделана. Приготовил палочку, на которую ее насажу. Единственное, что мой живец уже замерз капитально. Здесь огромная яма. Глубина где-то порядка 14 метров. Хочу пробить глубину. Может быть, отмерзнет он там у меня в лунке. Ну, посмотрим. Нет, не хочет пока отмерзать. Пробуем палочкой его туда подоткнуть. Ну что, вроде пошел. Вот такая, ребята, вот такая вот мудреная снасть у меня получилась. Заготовил палочку, рогаточка. Сейчас присыпем это дело все снежком. И будем ждать результата. Тут не замерзла. Ну что, ловись, рыбка большая и маленькая. Сегодня 23 февраля, смеркается. Я выехал попробовать половить налима на стук. Что получится, посмотрим. Видите, взял лампу. Показываю, пока еще светло. 12-вольтовую, приделал ее сюда, чтобы она освещала лунку. Аккумулятор.
В общем, собрался по полной программе. Ребятки, просверлил лунку, сделал освещение, попал на луду. Прям чувствую, как у меня джиг-головка бьет по камням. Пробую ловить налима. Ловлю таким способом первый раз. Не знаю, что у меня из этого получится, но очень хочется попробовать. Заодно и вам показать. Стоит флюорокарбоновая леска. Опа, я за что-то зацепил. Поводок. Ну, там камни. Не хотелось бы терять поводок. Бью по камням. Это я прямо чувствую. Груз на 36 грамм. Сейчас покажу вам, что я насадил. У меня днем был пойман окунь. Режу с него кусочки мяса. Немножко жутковато. На озеро опустился туман. Я реально даже не вижу света на берегу. У меня включен свет. Ну, там ничего не видно. Туман со всех сторон. Не видно ни островов. Кстати, метров 50, наверное, видимость. Самое главное, чтобы меня тут не съели волки. Потому что я один в деревне. И всяко может быть. Ребят, сейчас покажу свою насадку. Вот, смотрите, поставил двойник. Вот, насадил такой хвост. И вот этой джиг-головкой на 36 грамм стучу по камням. Ну что, будем пробовать дальше. Ребятки, час моего сидения. И вот он, мой первый налим на стук. Первый ночной налим. Будем продолжать дальше. Я экспериментировал с приманками, экспериментировал со стуком. Ловлю первый раз, поэтому не знал толком, как это делается. Но это интересно. Посмотрите. Вот он, родной. Вот такая вот джиг-головка. И вот мой первый налим. Ну что ж, продолжим мою ночную рыбалку. Ребята, это интересно. Ребят, ну я вот вначале садил большой кусок рыбы, потом, вот видите, отрезал такой. Ну тут филе не филе. Рыба замерзшая. На улице минус где-то 11 градусов. Посадил под плавник. Но не под плавник, а под хребет. Это все не очень просто. Сейчас будем пробовать дальше. Как-то так. Ну что, погнали. Было 2 схода. Точнее сказать, стаскивали мясо. Я никак не мог приноровиться к нему. Ну, сейчас, по-моему, нашел подход. Нашел подход, как постукивать по камню. То есть вот такими короткими движениями. Я прям чувствую, как мой груз бьет по камню. Ну, вначале последовала одна поклевка, стянула мясо. Потом вторая опять стянула мясо. И, наконец, на третью я его достал. Я уже начинаю немножко подзамерзать. Сижу часа полтора. Ничего не клевало. Ну, вот сейчас, видите, началась какая-то активность. Ну, вот, ребят, я чувствую, он поклевывает, конечно, не так, как другая рыба. Как-то непонятно. Похоже, что опять стянут мой кусок с мясом. Сейчас проверим. Ну, видите, ребят, была поклевка. Вот результат. Опять пусто. Подсаживаем еще кусочек.
Да его размочить чуть-чуть в воде. Чтоб он стал помягче. Погнали. Ребят, кто там? Ай-яй-яй-яй, ничего себе. Ничего себе. Ребят, у меня сдохла батарейка. Я поставил новую. Она сдохла в самый ответственный момент, потому что на улице мороз, градусов 15. Посмотрите, какого налима я достал. Он еще у меня на крючке. Я его даже не снял. Я не знаю, по ощущениям килограмма на 2. Вот такой вот красавчик на стук. Это мой дебют, ребята. У меня их уже 2 штуки. В принципе, можно уже идти домой. Я уже, честно говоря, подзамерз, но это такая рыбалка захватывает. Ну что ж, ребят, таким вот насыщенным получился мой сегодняшний рыбацкий день, 23 февраля. Сам себе сделал подарок на этот праздник. Испробовал новый вид ловли для себя. Ловля налима на стук ночного. Вот мой результат. Можно было бы еще половить, но я замерз. Подписывайтесь на канал, кому нравится. Ставьте лайки. Не забывайте про колокольчик. Ребят, всем пока. И удачи на крючке.